Привет. Привет, ты забыла. Ты тут новенькая, да? Да, я тут первый день была в колледже вчера. Да, я сразу поняла. А просто ты когда была в классе, ты как-то невнятно представилась. А можно тебя кое-что спрошу? Да, конечно, можно. А почему ты постоянно носишь очки? Я так поняла, ты снимаешь их только когда взойдет солнце. Просто, понимаешь, Ванесса, у меня проблема это сейчас с детства. У меня глаза болят на солнце. Ой, бедняжка. А твои родители обращались к врачу? Или... Послушай, Ванесса, давай не будем об этом, хорошо? Давай сменим тему. А, извини, ладно. Прости, Изабелла, не хотела. Ладно, так уж и быть. Поэтому я ношу солнечные очки. Ладно, я поняла. Тогда пойдем прогуляемся. А вот и мой дом. Ладно, я тогда пойду, Ванесса. Да, конечно. Тогда завтра еще увидимся в колледже. Да, конечно, Ванесса. Мне просто пора уже идти. Тогда увидимся до завтра. Хорошо, пока, я забыла. Пока, Ванесса.